Телепередачі перехрестя я Вікторія Химиця. Нещодавно у Червоноградському Харитасі відбувся авторський семінар Микола Єжова «Як жити разом довго і щасливо участь у семінарі забезпечила заміжнім парам точну діагностику реального стану їхнього шлюбу. Микола Єжов допомагав зрозуміти, як покращити стосунки в сім'ї, давав практичні рецепти любові на кожен день. Сам Микола Єжов у щасливому шлюбі 25 років і має п'ятеро дітей. Його девіз міцний шлюб це не удача, це перемога. Щаслива сім'я це не випадок, це нагорода. Сам семінар відбувався 4 години з великої перерви для того, щоб заміжні пари могли пообідати. Люди, які приїхали з інших міст, було нагодовано у самому харітасі. На цей семінар прийшли подружні пари, які відсвяткували золоте та срібне весілля. Також приходили ще молодята. Сьогодні в нас в гостях організатор семінару, пастор церкви Благодать Микола Гайдучик. Що вас підштовхнуло організувати такий семінар? Я дивлюся на сімейні пари в Чорнограді на моїх друзів. Хочеться їм чимсь допомогти, щоб наші сім'ї стали більш чарівні, краще, більш благословені. Тому я пішов на зустріч в цьому семінарі, і запросив спеціаліста, що приїхав в наше місто і провів чудовий день з нами. Що ви можете сказати про цей семінар? Е, семінар проніс людям благословіння, основу. Кожен з нас має основу, але цього разу ми ще додали більше основи фундаменту в наші сімейні шлюби. Він укріпив стіни, стелю наших, нашого шлюбу і показав дорогу, як далі розвиватися і не смувати. Чи в захваті ви від нього? Я в захваті, моя дружина, в захваті, молоді люди, які збираються одружуватися дуже в захваті. І я щасливий, що це відбулося і живу цим. Скажіть, будь ласка, ви вперше організовуєте такий семінар? Вікторія, саме такий семінар в раді ми організовуємо вперше з таким спеціалістом на такому рівні. Але сімейні теми ми завжди піднімаємо в суспільстві, в церкві, на сторінках газет. У вас є сім'я, діти? Так, я одружений, маю двох синів, одну дочку і одну дружину. Скільки ви років у щасливому шлюбі? Ми вже понад 13 років живемо щасливо разом, квітнемо. І мріємо ще багато-багато років прожити в сімейному шлюбі щастя. Чи помогли вам ці тренінги? Так, я отримав е декілька таких цікавих речей, про які, можливо, не знав. Або не практикував. Е наприклад, перед тим як е ми лягаємо спати з дружиною. Я дякую за все те, що на сьогодні мені зробили на протязі дня. Е дякую за те, ким вона являється. Також прошу пробачення за те, що зробив свідомо, несвідомо. І благословляє її на те, щоб завтра в неї був кращий день, що вона краще почувалася і щоб все краще в неї відбувалося. Так само вона так е е таким чином до мене звертається, і це дуже укріпляє наш любві. Як ви вважаєте, що потрібно зробити для того, щоб була міцна, дружня сім'я? Щоб сім'я була е дружня, крепка. Потрібно тому, кому одного разу сказав люблю, говорити це постійно, влюблятися в ту людину з кожним разом все більше і більше, приносити в жертву своє я, свій егоїзм і розуміти, що я належу комусь іншому. І той інший належить мені. Моє одне ціле. Що ви порадите молодій парі, яка збирається одружитися? Молоді люди, які збираються одружитися, я часто провожу з ними бесіди, і раджу їм, щоб вони знайомилися не тільки з особистістю, а знайомилися з характером. Інколи питаюся хлопця, який має дівчину, що ти знаєш про дівчину. Вони нікові кажуть, а що потрібно про неї знати? Чому коли купуєш автомашину або якусь техніку, ти вивчаєш інструкцію? Так само для дружини про дружину потрібно почитати інструкцію, щоб знати, з ким будеш мати справу. Це трошки так з гумором. Як ви вважаєте, чи допомогли молодим парам ці тренінги? Так, звичайно, що ці тренінги молодим парам допомогли. Молоді люди більш задумалися. Хтось свій шлюб відвів на місяць пізніше, щоб краще підготуватися, щоб ще краще себе перевірити, щоб позбавитися егоїстичних речей і краще влюбитися в свою майбутню дружину. Що робить сім'ю щасливою? Я як пастор церкви хочу сказати, що сім'ю щасливою робить Бог. Творець він є архітектор сімейного щастя. Він створив сім'ю, він взяв першу дружину від серця Адама і зробив їх щасливими. І коли вони... Користується послугами свого творця, коли прислухається до його закону, то Бог дає з неба любов серед людей. І молоді люди завжди будуть любити, ніколи не перестануть один одного любити і поважати. Давайте переглянемо уривки з цього семінару. Смотриті, яка картина по статістики в сфері сім'ї, в сфері брака. Сьогодні ця проблема має глобальний характер. Такої країни, на планете, наверное, не, ну, не сыскать, где она была бы не актуальна. Но мы будем говорить о Украине. В Украине ситуация такова, что э, статистика 3-4 летней давности, вот я ее сейчас озвучу, наилучшая ситуация в сфере брака и семьи в западной Украине. Наилучшая. По сравнению с центральной, с, с Донбассом, с югом Украины. Но что это значит лучше и хуже? На три брака в Западной Украине, в Закарпате, приходится один развод. Скажите, пожалуйста, на три один. На три да. один. Да. А в центральной Украине, ну там один к одному. Два брака, один развод. А Полтавская область, Полтавский регион, ну, где я живу, я с болтавщиной, да? там на три брака два развода. Это значит, если вы едете в выходной день, и это а, там подружья, веселье, вот эти все ну, свадьбы, вот, едут. А кто сейчас празднует свадьбу? Простой технический вопрос. Те, у кого есть кошки. Так? Потому что сыграть сегодня свадьбу стоит немалых денег. Да или нет? Да. Все. Значит, вы видите, что это люди, которые могут позволить себе это. Если вы видите лимузин, если вы видите там, ну, весь этот антураж, это стоит определенного уровня денег. Дальше. Дальше следующее. Из трех свадеб, ближайшие семь лет, а может быть, значительно раньше, уже этих семей не будет. Это означает следующее – материальное обеспечение. И духовно-моральная культура не одно и то же. Не все можно купить за деньги. Да. Это понимается. Есть ценности нематериального порядка. И то время, в которое мы с вами живем, оно очень сильно меняется. Ну, все, мир меняется с калейдоскопической скоростью. Почему в Западной Украине, почему в Закарпатии еще сохраняется институт брака? потому что сильно есть еще культуры и традиции. Культуры и традиции ⁇ это рамки, внутри которых могут сохраняться ну, ценности семьи. Из поколения в поколение, из рода в род передается ценность. Но то влияние, о котором я сказал, массовой информации, оно разрушает эти рамки, как весной тает снег. Эээ, поэтому... Сегодня прожить э, жизнь следующему поколению, но не занимаясь этим вопросом специально, уже не получится. Вы слышите, что я говорю? Если раньше многим вещам не надо было учиться, ну в каком смысле не надо было учиться? Потому что само понятие институт брака. Что такое институт брака, институт семьи? Где? Что это за институт? Где там первый курс, второй курс, сессии? Это, жизнь. это сама жизнь. Это обучение в контексте жизни. Нет. То есть определенным вещам мы учимся, мы вбираем в себя, а это в процессе жизни. Это самый, ну не легкий, а самый естественный и органичный способ обучения. Правильно? Как преодолеть разницу? Как преодолеть барьер? Можно ли его преодолеть? Можно. Можно может. Потому что есть огромное количество примеров, когда люди родились, выросли в неблагополучных семьях, смогли построить хорошую семью. Есть многочисленное количество примеров, когда люди из благополучных семей не смогли передать это в будущее. Значит, нет жесткой механической связи. Значит, есть свобода выбора. Значит, есть ответственность. И значит, есть есть пространство выбора. Мы имеем то, что мы выбираем. Вы со мной согласны? Значит, есть смысл учиться осознанно, намеренно изучить другие модели отношений, на выработать другие какие-то навыки поведения, применить это на практике и получить совершенно другие результаты. Потому что Простой, но базовый закон жизни говорит, нельзя, делая одни и те же действия, получить какие-то другие результаты. Если мы не удовлетворены своими результатами в сфере своих отношений и семьи, нам нужно начать пересматривать свои действия. Совершенно верно. А потом нужно пересматривать, а почему мы делаем так, как мы делаем. Наши действия связаны с нашими привычками. Наши привычки связаны с нашими убеждениями. Мы просто увидели такую модель. Мы просто живем по чужому сценарию. Можем ли мы создать свой сценарий? Можем, но для этого нужно поработать. Это не произойдет автоматически, это не произойдет случайно. Это может стать э, тем, что мы осознательно с приложением усилий, может быть, с претерпением неудач, но мы сделали это. Это область нашей победы. Все мы менее приобретаем разум. И сегодня, если мы не будем приобретать мудрость, то мы просто будем жить по каким-то устаревшим программам, которые, ну, они работают, но они работают не в ту сторону. и мужчины, и женщины. Это все человечество представлено мужчинами и женщинами. Правда? Но при всем при этом весь мир состоит из других людей. Я не являюсь большинством. Я это я, но весь мир состоит из других людей. Других которые отличаются от меня, которые не такие, как я. И как это построить близкие отношения с другим человеком? А если не получится? А если будет больно? Знаете, что человек хочет сделать первое, когда он испытывает боль? Он хочет дистанцироваться от боли, правда или нет? Но когда человек э, дистанцируется от боли, он закрывается в себе. И таким образом он говорит, лучше я буду одиноким. Лучше я буду жить в режиме самосохранения. Но сохраняя себя, мы себя теряем. Мы себя можем приобрести только себя отдавая. Только через отдачу. И сталкиваемся с сложным парадоксом парадокс называется, что если семя не упадет в землю и не умрет, оно останется каким? Одиноким. Оно останется одно. Семя без земли остается семенем. Оно не развивается. Его потенциал не высвобождается. И оно никогда не приносит плод. Но если оно отказывается в земле, если оно раскрывается, если оно вырастает и дает плод, оно перестает быть семенем, изменяется его природа. Человек предназначен для того, чтобы быть этим семенем. Полнота человека заключается в том, когда он соединяет себя свою жизнь, свою личность с кем-то еще. Но от того, что мы живем не в том мире, не в таком мире, какой он был изначально создан, есть, кроме прекрасных возвышенных идей, есть область реальной жизни. В этой области реальной жизни есть неудачи, есть боли и есть выборы. И нужно делать правильный выбор, понимая, что его нужно делать, преодолевая боль. Кто понимает, о чем я говорю? Потому что когда мы не преодолеваем себя, мы остаемся в том уровне и в том состоянии, в котором находимся уже сейчас. Что нужно, чтобы быть семейным человеком? Первое. Надо встретить подходящего человека. Правильно? Встретить подходящего человека. Второе. Надо что сделать? Влюбиться. Дожимайте. Влюбиться. Причем влюбиться надо как? По... влюбленным до гроф. До гро. То есть по максимуму, да? Так сильно надо будет влюбиться, чтобы просто потерять кучу тела? Осталось... Голову. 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 Так, что еще? И когда мы встретили подходящего человека и влюбились по уши, тогда происходит следующее. На эту вот любовь мы возлагаем все наши надежды и мечты и ожидания. Так, песни, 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 это просто каталог э, этих парадигм, философий, которыми люди связаны. Все, что в жизни есть у меня. Чем радость каждого связана только с тобой, и с тобой, и с тобой, только с тобой. <сёклонные> То есть все, что у меня есть. Это ты, и теперь вся моя жизнь и вся мое счастье связаны с тобой. А потом мы чуть-чуть пожили, и что происходит? И другой человек не справляется. Он не справляется. С чем? С нашим представлением о том, каким он должен быть, чтобы не с ним быть счастливым навсегда. Потому что когда люди говорят, влюбленные, они не договаривают. Вы это знали? Ты мое счастье. И у каждого человека кома, да. Фактически счастливыми хотят быть все, но у каждого свое собственное представление о счастье. Если эти картинки вывести, вывести на принтер, на экран, сканировать, вывести, да? usb порт поставить. И сравнить эти картинки, они будут разными. Кто понимает, о чем я говорю? То есть, мы, когда находимся в стадии поиска, мы как рыбаки, мы ловим реальную рыбу, хорошо это или плохо? Хорошо. Но есть А мы-то хотим золотую рыбу. И поэтому оказываемся у разбитого корея. Ох уж эти и поэтому огромное количество неудач в семейной жизни связано с неправильными ожиданиями. Откуда ожидания? классика. Нас отравили сказки. Евангельское представление о счастливом браке очень сильно отличается от сказочного представления. Итак. Это все вступление. Где же семинар-то? Вот система вопросов. Прежде всего нужно задать вопрос. Вопрос контролирует ответ. Кто мы? <связанная> ну, я имею в виду, мы это вот... А, кстати, я еще иду, мне не до Скажите, кто из вас, вот вы вдвоем здесь на этом семинаре? Муж и жена его и вместе. Можно я раз. раз. То есть вы особо привилегированы Вы задавались вот этим вопросом, кто мы? Ну, можно спросить, кто я, кто ты, кто я. А вот кто мы? Как вас зовут? Ирина. Ирина уже так сразу раз и в глубину пошла. Смотрите, если бы, если бы, я задал вопрос семейным парам, которые находится здесь, я спросил, вот скажите, кто вы, что бы вы начали говорить? Вот вы, вот вы, вы скажите, что бы вы начали говорить? Прямой вопрос, кто вы? Кто мы? Да. Себя. Ну, садитесь, пожалуйста, можно? Ну, просто представьтесь. Андрей. А, дружина. Алена. Алена, Андрей, Алена, прекрасно. Сколько лет в браке? Это нормально, я ко всему привыкший, но все готово, все готово. Я согласен, за вас, я за вас. Так, 6 или 5 как? 5,5? с половиной. нормально, хорошо. Что-нибудь еще о себе можете сказать? Возьмите за руки. То есть мы, мы кто мы? мы семья. Что-нибудь еще? Ага, мы семья, да? Не Отлично. Больше детей. Так, родители. Родители. Алло. Трех детей. О, вы родители трех детей. Три. Вау, класс. Еще кто вы? Служим Богу. Прекрасно. Еще? Мы живем, Мы счастливы. Ну пусть они за себя. Хорошо. Спасибо большое. Садитесь. То есть это называется самопрезентация. Когда мы встаем и начинаем о себе что-то говорить. Да? А кто знает, что такое матрешка? Я не знаю, есть ли львовская матрешка. Потому что говорят, русская матрешка. у ее можно, знаете, так снять в верхнюю часть, и там еще одна матрешка. А там еще одна. И вот этот верхний слой, кто мы. мы? Имя, фамилия, год рождения, метрические данные, да? Сколько лет браки, сколько детей, адрес, ну, зарплату такой просто нельзя работать. Слишком интимно. Но есть глубже вопросы, которые связаны, вот кто мы? Кто мы друг для друга? То есть вопрос не такой уж и простой, правда ли? другими словами, у него есть более глубокое измерение. Дальше, где мы находимся? Не, ну понятно, где. А, на семинаре, да? Но <связано> да, есть другие, другое измерение вопроса. Кто знает, что такое... А, кто знает, что такое сезон и семейная жизнь? <связано> сезон, да? <связано> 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 Смотрите, есть такая у меня семинар на эту тему, <связано> такая концепция, называется «Четыре сезона семейной жизни. По аналогии с сезонами года, весна, лето, осень и зима. Что такое весна? Весна – это время сразу после свадьбы и Спасибо, я жду, когда, когда все выразят свои точки зрения. Смотрите, я знаю это время от, время, значит, от свадьбы и либо до рождения ребенка, либо у кого как получается. Потому что средний, не средний, а такой, с такой, знаете, с запасом период этого времени это три года. То есть три года люди безмерно счастливы друг другом, это классно.